Машенька. Машенька, вот тебе надо вот здесь, да? Моя кися. Китюня. Ко-ко-ко. Цыпоньки. Что за рыжая курочка новая бегает, а? На 4 лапах. Петя на стреме. Типа-типа-типоньки. Ха-ха-ха. Балакають. Скоро солнышко будет, скоро будет тепло. Они еще там что-то находят. Повезло нам с такой подстилкой. Набрали на куче отходы из-под комбайна. Они еще находят там что-то. Петруш, Маш, ты тут остаешься? Я такая прихожу курочек кормить. А Рон здесь бегает. В саду. Где-то подкоп устроил. Пришел. Даже не просился во двор. Небушка затянутая. И воробушки, и синички. Немножко солнышко. Ночью было тихо, спокойно. Ну, по крайней мере, я не слышала. Ничего не слышала. Сегодня решили погреться. Раньше часто зажигали камин. Когда детки были, когда гости были. Это еще Никита выкладывал камин с Сашей. Никита маленький был. Тазик стоял с глиной. У меня детям всегда все можно было. Никита игрался тут глиной. Глина, песок. Так это еще не поняли. Как говорится, душок, чтоб пішов, и трубы протопить, чтоб просохли. А то тут, когда прилеты рядом бывают, здесь сыпется все со всех щелей. И утеплитель, и штукатурка на соединениях. Все вибрирует, все сыпется. Релакс. Джейкины утюги. Она здесь любит сидеть.
Маша услышала. Сейчас чай заварим. Здесь мы боярышник, мята, немножко черной смородины, обычный чай черный. Как в лесу будет пахнуть. Обожаю коробочки с печеньем. И мед. Мед. Пусть настаивается. Не захотела Маша греться. Ей надо срочно на улицу. Я сварила картошечку почти до готовности, как обычно. И будем изображать из себя Штирлица. Кстати, по-моему, в этих числах он и картошку пек. Что-то мне так кажется, что завтра это все должно было бы происходить. Сейчас вообще запахи будут. Такие звуки. Горячо. А у Миши засада тут. Посматривает на огонь. Мишаня на огонь посматривает одним глазом. А до картошечки у меня самый любимый с детства салатик. Саша говорит, это салат бессарабский. Лук, душистое масло, томатный сок. У меня паста здесь. И огурчики бочковые, не маринованные. И, конечно, сарделечки. Пойдем жарить. Горячо. Горячо. Как возле Мартена. Как возле горна кузнечного. Что-то загорелось. Так. Тут у меня было раньше подставка для сосисок, для сарделек. А что-то я не наблюдаю. Была такая штучка. Наверное, убирали. Наверное, дровянячку мне положить. И рукавицы взять. Сегодня уже прогрела свои косточки. Где-то я читала, что излучение от костра, от огня открытого, очень полезная штука. Шкварчат. Саш, ты не помнишь, на какой праздник Штирлиц картошку пек? А?
А? На 23 февраля? Наверное, февраля, потому что фильм же называется «17 мгновений весны». А была зима. Или на 9 мая? Нет. Какой 9 мая? Это было еще победы не было. Все трещит, все пищит. Одна картошка закатилась. Все. Все готово. Джеки решила погреться. Здесь. И Миша. Миша ждет шкурок сарделек. Такс. Что у нас тут получилось? Вуаля или не вуаля? Всем, кто сейчас ужинает, всем приятного аппетита. Тихого, уютного вечера. Если вы не едете на пикник, пикник приехал к вам. Да?